Дорогие любители канарского вина, у нас сегодня дегустация. Добро пожаловать! Мы сегодня дегустируем 3 вина из листа Негра, Вихальяга Негра, и сравниваем их с французским вином. Идем дегустировать канарские вина. Сегодня у нас дегустация канарских вин. Начинаем с игристого, листа Негра, Бермеха Лансароте. Ваше мнение, как канарская игристая? Хорошая, мне очень нравится вот смесь ароматики такого типичного классического игристого вина, которое хорошо постояло на дрожжевом осадке, и вот тех присущих для розовых вин персиковых, косточковых ароматов. Вот здесь вот это соединение делает его очень оригинальным. Мне нравится. А мне нравится цвет. Цвет вообще отличный, да. То есть это вот то, что сейчас такой самый модный розовый цвет, бледный, с уходом вот в луковую шелуху. Отличный цвет. То есть для людей, которые хотят попробовать тут нечто необычное, такое интересное, то, что каждый день ты в магазине не найдешь просто, даже при желании, то это вино, я думаю, что очень-очень хорошо пойдет именно вот под такой вкус. Под морепродукты. Да? Все-таки как? Ну, я думаю, что поскольку оно и розовое, и игристое, то это очень универсальный вариант. Гастрономичный. Гастрономичный, да. То есть этим вином не испортишь ни одно блюдо. То есть даже если в крайнем случае у вас в стейке нету какого-нибудь тонинного каберне савиньон, это даже и под стейк подойдет. То есть это как раз тот вариант, который очень хорош с точки зрения своей универсальности. Но это вино можно пить и без ничего. То есть оно может быть прекрасным аперитивом и прекрасным таким поводом поговорить. Да? А что вы думаете, дорогие гости, про это вино? И завязываем разговор. Что есть такой остров Лансароте, а где? Свежее, понятное, да. Да, оно понятное, но Дружелюбное. оно не примитивное. Вот что мне в нем нравится, оно не примитивное. То есть о нем хочется подумать и хочется поговорить. Вихальяга Негра Старый Лозет, Крус-Санта, 2017 год. Уже и начинает образовываться винный камень, по-моему, чуть-чуть попало что-то. Типично для южных вин, когда он настолько черный, непрозрачный, с уходом фиолетового тона. Тот же год, 2017. Но при этом, вот если смотреть на эти слезки, то чувствуется, что не сильно полнотелое вино. То есть, если бы оно было полнотелое, то оно бы на бокале гораздо больше оставляло следов. Да, оно не И глицериковое. оно бы стекало медленнее, и чувствовалась бы какая-то вот маслянистость. Все равно канарские вина достаточно легкие относительно Да, соглашусь. французских. Аромат тогда очень южный. То есть это вот виноград, который выращивался в теплом климате, с большим количеством солнца. Он вобрал в себе максимальное количество сахара. Этот сахар в ароматике трансформировался в очень черные ягоды, очень черную зрелую смородину, очень черную такую зрелую шелковицу, вот ежевику, да, вот этот вот весь ряд черных ягод. Но при этом это ягоды очень спелые, но они не уходят в варенье. То есть они вот как раз... Не джемовые. Не джемовые, да, совершенно точно. Может быть, оно еще недостаточно старое. Может, но скорее это просто стиль винодела. То есть он не хотел этой джемовости, он хотел вот выдержать этот баланс. Ну, вот это вино мне больше всего напоминает французские. И винодел учился в Бордо.
Ну да. Самый один из Да, наших да. серьезных виноделов. Да, то есть она намекает на определенную такую бордоскую паркеризированность. В нем чувствуется много такого вот сладкого аромата, что чем Бордо долго увлекалась. Но опять же, вот в ароматике оно интересней, чем во вкусе. Как все канарские. Вот я еще не попробовал, а вы уже меня разочаровываете. Ну хорошо, да. Не буду пока навязывать свое мнение. Ну, опять же, я соглашусь. В ароматике оно лучше, чем во вкусе. Но все-таки этот вкус в какой-то степени интереснее, чем то, что мы пробовали раньше. Потому что он менее предсказуем. То есть ты получаешь не то, что ты ожидаешь. И он гораздо лучше сбалансирован по показателям кислота, танин, алкоголь. То есть у него ничего не выпирает, он такой очень мягкий, он такой очень обволакивающий, у него очень зрелый приятный танин, у него не выпирающая кислота. То есть прекрасная гармония между этими факторами. Отлично сбалансировано. Да. Если ему действительно вот этих фруктовых, ягодных вкусов не хватает, то есть в аромате они проявлены больше, чем во вкусе, то с точки зрения баланса это прекрасное вино. Но вот, например, там какой-то вторички, и здесь я практически ничего не чувствую. То есть, может быть, чуточку какой-то ванильки и не более. То есть здесь вот ягода хорошо проявлена в аромате, но она делает этот аромат немножко таким некомплексным, я бы сказал. То есть он приятный, он очень такой манящий, но все-таки вот, когда ты смотришь на цвет, ты ожидаешь получить что-то чуть более комплексное. Но вот если дать человеку, который пробовал вот обычные ланцаротские или канарские вина, вот как те, которые мы пробовали раньше, вот это, и просто спросить, куда это вино, то ему в голову канары не придут. То есть это действительно как для канар какой-то такой Это международный другой стиль стиль, какой-то. да, более такой. Причем из международный. автохтонных сортов. То есть Да. здесь нет сыры. Да, это очень интересная тема. Я не берусь сказать, это хорошо или плохо. Потому что может быть вино, которое такое канары, это хорошо для канар. Может быть это, ну вот знаете, как делают бордоский бленд за пределами Бордо и думают, что они делают что-то хорошее. Это вопрос на любителя. Но если тебе не хочется резкости, слишком большой кислоты, слишком такого выраженного вулкана, то вот это прекрасное вино. Он коммерческий такой в хорошем понимании, в хорошем смысле. Да, Потому что он будет понятен всем, я думаю. да, полностью согласен. Августин, в общем, гениальный винодел. Он, наверное, единственный смог сделать здесь вот что-то похожее на Францию. Ну, Видимо, очень сильно любил Францию. Любит, вернее, любит, конечно. Дай бог ему здоровья. Потому что за счет, в принципе, экспорта он поднимает виноделие местное. Основное же, конечно, это парк хороших бочек. Вот тут бочка, она не выпирает. абсолютно. Бочка Тут она практически не деликатная чувствуется. очень. То есть иногда бывает, что бочка забивает вот эти вот Сорт. виноградные, да, сортовые особенности, и ты за этой бочкой не можешь рассмотреть ягоды или какие-то фрукты, которые должны быть. А здесь она вообще где-то там на очень-очень далеком фоне присутствует, то есть чувствуется, что в том числе с помощью бочки вино очень хорошо сбалансировано, но с другой стороны, да, бочка не выпирает, не забивает, она очень деликатно работает в этом вине. Вот она правильная, не новая французская бочка. Да, то есть вот если говорить про идеально сделанное коммерческое вино, очень качественное, но коммерческое, то вот это оно.
Ну, это собственные участки, старые лозы тут присутствуют. Есть еще кан в другом ассамбляже. Здесь 50/50, Вихарьега Негра с листаном, а есть 70/30. Такая подарочная упаковка, там коробочка, ящичек. И немножко другой ассамбляж, оно еще интереснее. Ну вот мне было бы интересно попробовать какое-то очень выдержанное такое вино, чтобы ему было лет там 7-10. Вот мне кажется, что оно бы было еще интереснее. То есть если бы сюда добавить... Вот мне кажется, потенциал у него есть. Однозначно. То есть вот нужно подержать. Однозначно, но именно в бочке подержать. То есть оно и в бутылке, конечно, будет развиваться, без вопросов. Но мне кажется, что если бы сюда добавить чуть больше вторички, то оно бы еще больше заиграло. Оно бы стало более комплексным, более сложным, более интересным. И он, грубо говоря, совсем другим стал. Хотя вот сейчас оно с кислородом общаясь, оно по чуть-чуть, но открывается, становится все более и более интересным. Да, это идеальное вино для камина. Да. Здесь вот действительно чуть-чуть, по чуть-чуть, очень деликатно открывается бочка. Безусловно. То есть это то вино, которое не надо спешить пить. Вот его можно так покрутить, подекантировать маленькими глотками. И с каждым новым глотком оно все интереснее и интереснее. Вот это вот однозначно любовь всех моих клиентов. Все очень его любят. И в Москве, и здесь. Любители французских вин, вот кто разбирается, всегда Да, выбирают камень. безусловно, вино очень качественное. Ну что? Да, ну тут ароматика еще больше вот этих южных фруктов. Да, и здесь какие-то очень интересный букет специй. Вот. Перец. Перец, да, белый скорее. Ну и куча каких-то других специй. Вот в чем для меня с первого такого носа это вино интересно, не вот этими черными ягодами, которые здесь выпирают, и это обычная тема для лангедока, но вот именно этими специями. Здесь просто какая-то парфюмерная композиция такая. Угу. Такая непростая. Ну, тем интереснее. Совершенно непрозрачная. Такой, насыщенная. Танин такой уже чувствуется посерьезнее. Да, танин посильнее, чем предыдущий. И это делает это вино очень привлекательным. Опять же, оно хорошо сбалансировано. И вот это вино, наверное, к утке вообще идеальный вариант. В нем чувствуется такая хорошая сладость, при том, что это, конечно, сухое вино. Но поскольку, опять же, южные регионы и очень спелые ягоды были при сборе, то какой-то остаточный сахар остается и очень приятно чувствуется. И вот такого рода вина, они хорошо идут как раз под очень такие мягкие, нежные, типа птица, типа утка. Не верьте тем, кто говорит, что под фуагра можно только сатерн. Вот это вино под фуагра тоже прекрасно подойдет. Наверное, для каких-то, опять же, жесткого стейка оно слишком такое деликатное. Но вот я думаю, что под птицу и под какие-то вот такие вот вещи, паштеты французские, фуагра – это вот идеальная пара. Может, какая-нибудь пресса Иберика, что какая-то нежная свининка такая, местная, какой-то поросеночек такой. Ну да, если хотим поэкспериментировать с французским вином и иберийской свиньей, то можно. Хотя, конечно же, каждый испанец вам скажет, что это очень грешно, и что кроме там хорошей ревухи под иберийской свинью ничего брать нельзя. Но почему нет? То есть, как бы
Чем больше ты экспериментируешь, тем больше ты понимаешь себя и понимаешь мир. Но вот для меня в этом вине чувствуется все-таки долгая традиция виноделия. Это вино, оно очень аккуратно сделано. То есть вот в нем очень тяжело придраться к чему-то. Конечно, это не выдающееся вино, то есть это просто очень хорошее вино. Но ты чувствуешь вот почерк винодела и понимаешь, что за этим виноделом стоят какие-то поколения опыта. Чего канарским винам чуть-чуть не хватает. То есть они такие более вот расхристанные, хулиганские, такие вот по сравнению с французским. Мало истории. Да, мало истории, но с другой стороны это тоже хорошо. Это вопрос эксперимента. Кому-то нравится больше вина с большой традицией, кому-то нравятся вина с большим экспериментом. Точно, в точку. 130 лет. Шато. Ну вот. Но это просто чувствуется. То есть оно настолько аккуратно, в нем нет вот этих вот каких-то острых углов, что ты понимаешь, что для того, чтобы прийти к этой стилистике, тебе нужно долго работать. В нашем случае поколение. Энолог работает 50 лет. Да. И меняются владельцы, энолог тот же. Ну вот. И старые-старые виноградники, это гренаж, которому уже 70 лет. Просто настолько бережно они к нему относятся, ходят и лелеют. Для Франции 70 лет винограднику это. Да. Ну и вот здесь даже по этим слезкам чувствуется, насколько здесь полное тело, то есть это такое густое вино. Но опять же, очень алкогольное, полное тело, хороший, крепкий, но очень мягкий танин, сбалансированная кислота. И вот баланс идеальный. Ну вот эти 14 градусов, они не чувствуются. Ну, через 15 минут почувствуется. Ну, на первый глоток не чувствуется. То есть ты понимаешь вот этот Алкоголь не алкоголь, обжигает. который тебя греет, не обжигает, да, благодаря очень сбалансированному такому подходу. Но все равно понимаем, что алкоголь это алкоголь, он никуда не денется. Хороший подбор. Очень разные, очень такие, каждый со своим лицом, со своим характером. И очень интересно сравнивать. Спасибо, что были с нами. Приезжайте в Вилафлор на наши дегустации.